нарушение тока. Нарушение притока – это гипотония, нарушение тока – это гипертония. Все очень просто. То же самое происходит и здесь. Если, например, ваш желчный пузырь недостаточно попадает крови, клетки становятся вялые – гипотония. А если наоборот, а то гипертония, спазмы зашкаливает. Вот каждый орган можно разобрать – сердце. Недостаточно приток ИБС, ишемическая болезнь, нарушен отток, да, все очень легко можно расшифровать. Поэтому сегодня действительно нам, у нас с вами уникальная возможность эти проблемы устранять. И не только тогда уже, когда диагноз, уже все, уже подтвержденный, уже два инфаркта, нет. А устранять их только, когда на уровне вот этих первых нарушений. Я на 100% уверена, что придет время, я, наверное, не доживу до этого. Но я наверняка знаю, что пройдет еще лет сто. И через сто лет наши, наши люди, ну как, я не знаю, предки наши, да? Не предки, а потомки. Наши потомки, они будут совершенно по-другому лечиться. И вот этого кошмара у них не будет. У них не будет аптек через каждый дом. У них не будет вот этих стационаров, потому что людей научат лечиться и устранять болезни вот так, когда они только начинаются, на уровне эмоций, так, как делают в Китае. Почему мы сегодня обладаем этим? Это Китай нам дал эти знания. Потому что когда еще были императоры, императоры платили врачу только тогда, пока он здоров. Как только он заболел, он его увольняет. И вот этот врач, он обязан был смотреть на лицо, на изменения. Ага, морщинка появилась лишняя. Ага, там какое-то там, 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 там что-то появилось. И они это все писали. Ра, он, походка изменилась, другая стала. И вот благодаря сегодня им, вот этим пятитысячным наблюдениям мы теперь тоже знаем. Если человек, я сейчас вот иду вчера, э, женщина идет и идет, вот пока там не знаю сколько метров, она пять раз повернула ногу на ровном месте. Я прошла, говорю, женщина, вы мне извините, тут моя визиточка. Вам надо срочно пойти посмотреть желчный пузырь. У вас камни в желчном пузыре. Это симптом самый первый. Человек на ровном месте подворачивает ноги, слабые связки. Понимаете? Это вот этот их багаж, который они нам дали. И мало того, что дают знания, они еще дают сегодня супер продукт, новые технологии, которые нет ни в Европе. В Европе нет нанотехнологий. Денег для этого в Европе нет. Нет в Европе нанотехнологий. Поэтому они нам дают сегодня такие технологии и такие удивительные вещи, которые нам позволяют быть здоровыми. На каждый орган есть свой элемент одежды. Вы знаете, что мне нравится? Не нужно быть врачом, не нужно иметь семь пядей во лбу, чтобы себе помочь. Болит голова, шапочка. Проблемы с глазами, накладка на глаза. Проблема шейного отдела, повязка на шею. Болят локти на локотнике, болят колени на коленике, варикозное расширение венгетры, проблемы женские, женские трусы, проблемы у мужчин, мужские трусы, позвоночник, позвоночник, печень, пояс, все, все четко. Колготки девочкам, пожалуйста, потому что у девочек уже, особенно у тех, у которых постоянно холодные ноги, которые постоянно мерзнут, вот это и есть начало, начало процесса, начало пути к чему? К тромбофлебиту, начало. А не ждать, когда у тебя через 15 лет уже начнутся трофические язвы. Поэтому колготки, носочки, налодыжники, карточки для сердца, все, вот это все, вкладыши в бюстгальтер. Дорогие дамы, обратите внимание, каждый час на Украине умирает женщина от рака молочной железы. Это надо помнить и знать. И если в анамнезе у вас у кого-то была эта проблема, надо уже было вчера их носить. Все есть для того, чтобы дать нашему, нашим органам возможность дальше жить. Остановить процесс старения и дальше жить. Защищать его, поддерживать процесс кровоснабжения и самое главное, ритм, правильный ритм. И таким образом мы начинаем возвращаться к здоровью, мы выздоравливаем. Но нужно помнить, что, как я уже говорила, это солнце. Что такое фотон? Энергия. Вот это то солнце, которое надо растениям и которое нужно нам. Почему мы, когда приходит зима, у нас начинается депрессия? Потому что нехватка солнечного света, сразу же нам, Валечка, здорово читала лекцию, сразу же снижается уровень выработка гормона радости. И мы тогда должны это все, вот для того, чтобы продолжать дальше в тонусе жить, начинаются свадьбы, возлияния, вот, то таким образом мы стимулируем свой организм, наоборот, ведя к его к истощению. Поэтому это солнце для нас, это энергия, которую мы можем давать нашим клеткам и осенью, и летом, и зимой. Поэтому плюс кровоснабжение, плюс снимает боль, плюс купирует воспалительный процесс. Вот это очень важно понимать. Но следующий шаг – напоить. Биофотоны не могут дать воды клетки. Они могут поддерживать процессы все в норме, но напоить ее они не могут. А нам надо пить. Нам надо пить воду, а не пить чаи, компоты. И если мы в 20 веке говорили о биохимических свойствах, что надо воду очищать, пить чистую, мы это, слава Богу, уже знаем, что с крана сегодня пить нельзя, потому что у нас в Украине в кране течет. Какая вода? Техническая. Техническая. Такой водой даже стирать вообще не рекомендуют. Техническая жесткая, неимоверно жесткая вода, в которой очень много ионов кальция, магния, очень много железа. И для того, чтобы вам ее показать, я вам покажу. Я специально потратила время на то, чтобы приобрести вот такой химический реактив. Бромтимоловый синий называется. Это тот реактив, который проверяет pH, то есть качество воды, которую, вы сегодня, которую мы сегодня пьем. Вот почему я это приобрела? Потому что просто человеку сказать, это одно, я должна ему показать. Вот у нас есть, продается в аптеках вот такая полоска, да? То есть сегодня люди все грамотные. Какую воду надо человеку пить, чтобы поддерживать кислотно-щелочной баланс в организме? Какая она должна быть? Таш. Нейтральная. Нейтральная. Желательно слабощелочная. Желательно слабощелочная. Вот у нас на этом тесте очень хорошо показан цвет. Если вода у вас темно-синего цвета, это значит очень щелочная. Дальше слабо-щелочная, потом идет нейтральная, слабо-кислая, кислая. Что нам надо важно знать? Что вот наша внутренняя вода, то есть наша, вот должна быть соответствовать кислотно-щелочной баланс, pH, потому что все процессы биохимические, что протекали в норме, у нас в организме должна быть какая среда слабо-щелочная, pH крови, 74, все жидкости имеют щелочную PH. Желчь, если она здоровая, должна иметь щелочную PH. Панкреатические соки, щелочную PH, чтобы перерабатывалась пища. У нас только две жидкости имеют кислую среду. Это пот и моча. Даже слюна должна иметь щелочную PH. Потому что если слюна кислая, начинается разрушение зубов кариес начинается. А вы представляете, это здесь. А если там? Разрушение такое же идет. Поэтому мы должны четко понимать, что но восстановление кислотно-щелочного баланса в первую очередь у нас с вами зависит от количества кислорода, которое получают наши клетки. А это зависит от этого, как работают капилляры. Потому что если они закрыты, кислорода, а это сегодня уже доказанный факт, что у тех, кто живет в городе и не пользуется продукцией, у всех скрыта форма гипоксии, у всех. Недостаток кислорода идет, организм окисляется. И вторая причина, это, естественно, окисление внутреннее, это употребление воды. И ацидоз, это окисление, есть такой диагноз, вы должны это знать в медицине, ацидоз. Окисление, алкалоз, а щела, щелочная И тут, и тут есть проблемы какие. Если организм окислен, поднимите руку, кто сюда пришел первый раз сегодня. Брутик на одну минуточку. Бротик на одну минуточку. Вот этим вот вот этой полосочкой, да, вот этой вот этой штучкой, вот вот этой в ротик, вот этой. Кайфит, кайфит, кайфит. Да. Да. У вас, а вы не проверяете? Или надо, Пожалуйста. А Пожалуйста. А вот желтенькая жиручка. Кому еще? Две-три минуты. Держите. Вы сейчас увидите. На язык. А как? Условиях очень хорошо определяется ваш кислотно-щелочной баланс. С помощью тем, что вы должны посмотреть на конъюнктиву. Вспомните, как врачи в России подходили, они что смотрели? А, глаз. Так вот, язык. Так вот, конъюнктива. Смотрите, в уголке глаз конъюнктива смотрите на цвет. Если цвет конъюнктивы ярко-розовый, это говорит о том, что у вас кислотно-щелочной баланс в норме. Если слишком красный, значит присутствует алкалоз. А если бледный, это ацидоз, это окисление. Вот таким образом, ну вот давайте теперь проверять. Смотрите, вот у нас полосочка. Тут все очень хорошо видно. Цвет Слабокислый. Слабокислый. Дальше. Слабокислый. Дальше. Слабокислый. Слабокислый. Сильно кислый. Все. В чем еще вам говорить? Алко... Ацидоз. Сильно кислый. Ацидоз. Что происходит в организме, когда у вас Именно состояние. Организм тут, тут ацидоз. Первое. У вас не усваиваются минералы. У вас не усваивается кальций. У вас не усваивается именно необходимая группа минералов. У вас плохо работают ферменты. У вас у всех ацидоз. Я еще раз сказала, смотрите, желчь должна быть иметь.